Всем привет, товарищи! Вот такое вот наблюдение. Mazda 6 GL. В общем, стучало в подвеске на протяжении 2 месяцев. Просто не знал, что делать, куда лезть. Менял шаровые, смотрел рейку. Короче, очень много чего перетряхнул. Не мог найти, в чем проблема. В общем, проблему решил таким путем. У меня было подозрение на стойке, было подозрение на опорнике, но на вид это все просто в идеальном состоянии. Вот. То есть опорники как бы крутятся, ничего не щелкает, не скрипит, не стучит. Стойки как бы тоже не проваливаются, утапливаешь их, тянешь, они сопротивляются, отпускаешь, сами потихонечку уползают, то есть газ на месте, как бы все на месте, просто на них не подумаешь. В общем, что я сделал? Я просто взял стойки, поменял местами. Да, они немножко не подходят, там не подходит стабилизатор, крепление для шлангов не подходит. Вот. Ну просто, в общем, я уже отчаялся и решил поменять их, короче, местами. В общем, местами поменял, а стук у меня был с одной стороны больше, чем с другой. Вот. То есть он стучал у меня больше с левой, с правой там не особо сильно стучал. Но тоже стук был. Вот. Поменял я, в общем, их местами. Ну, естественно, теперь стук перешел на другую сторону. Теперь он стучит с правой стороны больше. Вот, мы его наблюдаем сейчас. Не знаю, слышно или нет. Но звук просто металлический. Как будто тебе ключом в дверь стучат. Вот. Собственно, я нашел, что это находится где-то в стойке. То есть сейчас мне нужно будет определить, подшипник это, либо стойка. Но я думаю, что все-таки это опорный подшипник, хотя на вид он просто идеальный. Вот сейчас, в общем, ставлю все обратно. Буду пробовать ставить все обратно. И меняю опорник один. Если стук останется, значит придется менять стойку. Конечно, все это стоит недешево сейчас. Ну, как-то нужно выкручиваться. Сразу, конечно, комплектом менять не хочется. Хочется сначала узнать все-таки, что это, стойка, либо опорник. В общем, как-то так. А звук примерно вот такой. Такой жесткий довольно-таки. Ездить невозможно. Ладно, буду проводить наблюдение дальше. Кому, если у кого... Я часто слышал, что имеется такой звучок. Люди не знают, где это. Где-то он сильно выраженный, где-то слабо. Но вот у меня сильно. А у кого слабо, люди просто ездят. Наверное, до последнего. А всю подвеску перетряхивать, это просто сейчас... Это очень дорого. Всех приветствую, друзья, товарищи. В общем, это продолжение моего видео. Нашел я причину, почему идет стук в подвеске. Как бы это ни было печально для меня, все-таки это оказались стойки. Сначала я, конечно, поменял опорники, выкинул пятачок на них. А теперь я поменял стоечки. Благо стойки мне попались не очень дорогие. Вот такая вот модель. Надеюсь, видно. В общем, не рекомендую.
Стойки были поменены 10 тысяч назад. 10 тысяч километров. Предыдущий хозяин мне сказал автомобиля. Ну, в общем, вот все. Вышли они из строя. Хотя на сопротивление просто идеал, я бы сказал. Просто идеал. Ну вот что-то в них стучит. Один мастер мне сказал, какой-то там то ли патрон, то ли чего отвернулся. В общем, они начали грохать. Такая вот поломочка. Ладно, всем удачи. Может быть, кому-то помог. Так что меняем стойки.